Ребят, ну вот по сборке масляного фильтра автомобиля ГАЗ-4301. Смотрите, вот фильтр состоит из корпуса, в котором установлены два клапана: предохранительный вот здесь и перепускной вот тут вот стоит. Также тут в кране стоит отопителя, и в нем тоже есть клапан ограничивающий, он аварийный. В общем, сборка производится в следующем порядке. Устанавливаем фильтр. Так, вот в перепускном клапан вот состоит вот из поршня. Здесь есть вот маленькая дырочка и пружины. Устанавливается таким образом вперед. И также вот имеется пробка. Сейчас собираем этот клапан, помажем его маслом и собираем дальше. Ну вот, помазали поршень, устанавливаем, ставим вот заглушку, тоже ее маслом чуть помажем. Далее дифференциальный клапан собираем, устанавливаем. Он состоит вот из пружины и вот такого поршня. Ставим пружину в первую очередь, потом смазываю поршень. И устанавливается сюда, он и фиксируется вот штопорным кольцом. Ну все, установлен дифференциальный клапан. Для чего их разбирать? Необходимо их разбирать, чистить, потому что в процессе работы они тоже могут попадать под них грязь. И они могут приклинивать. Все это перебрали. Начинаем сборку дальнейшую фильтра. Устанавливаем сюда вот резиновое кольцо. Обязательно. Также в стакан фильтра. У некоторых может с болта подтекает вот с этого. Здесь он болтом. Здесь внутри вот есть канавка, где устанавливается тоже резиновое кольцо маленькое. Уплотнение. Ну также я еще добавочно ложу под болт шайбу прорезиненную. Снаружи металлическую, внутри резинка у нее стоит. 16-я шайба это. Все, резиновое колечко установлено. Ставлю болт. Тоже помажем маслом его. Устанавливаю болт. Плотно, как резинка. Ага, все, установлен болт. Ставится далее пружина. Ну и уплотнительный элемент фильтра. И сам фильтр камазовский. Все это конструкция собирается. И да, кстати, сюда вот резиновое кольцо ставится, тоже уплотнительное. Обязательно его маслом промазываем. Ну и вот так вот собирается данный фильтр. Также вот еще фильтр ставится вот такой вот поршень. Он играет роль крана, включения-выключения масляного отопителя. И также в нем установлен предохранительный клапан именно отопителя от избыточного давления масла. Вот он состоит из шарика, пружины и вот пробочка сюда закручивается. Это я шайбу приварил, чтобы подкрутить, почистить.
В общем, вот так вот он состоит из этого. Ну вот, собран кран отопителя. Установлена сверху крышка. Одевается сюда резиновое колечко. И все, сейчас будет устанавливаться на корпус и фиксироваться с этой стороны болтиком. Вот и все, установлен кран отопителя, зафиксирован болтом. И все, сейчас произведется сборка, и на этом фильтр полностью собранный. Ребят, ну вот на такой стадии сборки двигатель. Коллектора уже поставил, аппаратуру установил. Сейчас занимаюсь вот термоклапаном. Заводской вот такой вот он стоит, большой, но их уже не выпускают. Короче, везде поискал, нигде ничего не нашел. В интернете, нигде, даже в магазине, где запчасти продают на данную машину, все говорят, что только БУ. Ну вот, попробуем, поэкспериментируем. С 409 что ли мотора, термосиловой датчик. Он, по-моему, и на КамАЗе стоит, на гидромуфте вентилятора. Вот егошний датчик термосиловой. В общем, поподбирал тут шайбами и железными, и медными поподгонял. Сюда тоже вот с болта шляпку отцентровался, поставил, чтобы как бы попал этот рабочий вот шток туда, центрация была. Сейчас, в общем, шайбы подлаживаю, туда ставлю. Сначала ставится сюда пружина. Ну, сейчас буду ставить, буду пробовать подгонять, как оно будет становиться. Ну, ребят, вот собрал термодатчик. Ну, только практика покажет, будет он работать, не будет работать этот термосиловой элемент. Хватит у него усилия перемещать пружину эту. Не хватит. Принцип работы какой? Масло, то бишь вот тут масляный канал, масляный насос подает сюда с поддона. Из этих двух отверстий заполняется фильтр у нас. А потом уже с фильтра вот в масляную магистраль. А вот она у нас, вот в масляную магистраль. А это уже на слив, которое лишнее масло дифференциальным клапаном сливается сюда. Получается, если он срабатывает, он опускает вниз поршень. И у нас происходит вот этот, получается, канал закрывается, чтобы у нас с вот этого отверстия масло пошло и обратно стекало в фильтр, вот через, то бишь через масляный радиатор. Так оно, вот видно, поршень закрыл этот канал, там чуть-чуть открытый, то бишь он масляный заполнит, ну, будет еле-еле через него масло идти, а при его перемещении уже полностью он становится задействованный, и будет уже масло перекроется. Вот это главная масляная магистраль поршнем, и будет он по кругу гонять через этот для охлаждения. В общем, покажет только практика нам будет, хватит его силы перемещать или не хватит. Ребят, ну вот установил масляный радиатор. Кожуха все вычищены были, покрашены. Сюда сейчас буду ставить вентилятор. Резиновый я поставил. Колбаски эти. Буфера. Уже форсунки все установлено, ну, по аппаратуре. Сейчас еще сниму я дополнительно видео. Вот. Ставим сейчас, прокладка вот заводская, сейчас ее на герметик кину и буду ставить гидромуфту с приводом с вентилятора. По ней видео не будет по разборке сборки, так как ставлю еще из старых запасов абсолютно новую. Лежала она у меня лет 5.
Приобрел ее как-то в одно время на Авито, там парень продавал. Абсолютное новье, нульц. Ну вот, ребят, установлен вентилятор. Вместе виноград гидромуфта. Здесь, кто не знает, это крышка передняя съемная. И там на 3 болтиках чашка прикручена. Вот 3 болтика откручиваете, чашку снимаете, и это у нас получается центрифуга, очистка масла. Чистите тогда эту тарелочку, там чашечка эта. Ну вот, мужики, собрал компрессор. Вообще как новенький. Резинка вот эта вот подходит с ремкомплекта гидроцилиндра подъема кузова. С ГАЗ-53, ну из самосвала 4509. Вот, так что если что иметь в виду, но все равно я прохожусь герметиком ее. И герметосом. Вилочка установлена. Все тут. Получился, в общем, у нас за 2000 новый компрессор. Все устанавливаю. Сборка влагомаслоотделителя. Влагомаслоотделитель состоит из нижнего корпуса, верхнего вот корпуса и крышки. В верхний корпус одевается поршень вот так с пружиной, с возвратной. Так, сюда вставляется и диафрагма, которая стоит между крышкой и верхним корпусом. Уже по ней масло оседает, она продувается. Картерные газы, получается, идут в воздушный коллектор. Коллектор забора воздуха, а масло все по этой стекает вот по этим дырочкам и обратно возвращается в двигатель. Так, начинаем собирать. Так, нижний корпус сейчас собираем поршень. Его хорошо маслом надо помазать. Ребят, ну вот собрал. Поставил поршень, пружину и диафрагму притянул. Обязательно контрагаю вот 2 гаечками. Потому что с завода идет одна, и он часто раскручивается и, в общем, своей функции не выполняет. Падает шток туда вовнутрь, и гайка все тут лежат на мембране. Короче, в двигатель оно, конечно, никуда ничего не попадет, но он работать не будет. Также желательно его разбирать хотя бы раз в год, мыть, так как часто поршень тут обрастает нагаром, закоксовывается и перестает работать. И получается, у нас картерные газы идут вместе с парами масла. И часто мокреет коллектор впускной. Это все может быть из-за него. Так что за ним надо следить. В общем, тут все собрано. Сейчас ставится прокладка паранитовая. Так, и крышка, и 4 болтами стягивается. В общем, и вся конструкция влагомаслоотделителя, он собранный, можно сказать. Все, продолжаем. Сейчас собираем и будем ставить его уже на двигатель. Ребят, ну вот, по топливному фильтру немного видео. Так, помпа. Все, вот, купил в сборе. Вот она вот так вот стоит, прикручена на КамАЗе. То бишь тут нам и клапана пригодятся. Вот камазовские, они один в один с нашими. Вот клапанчики. Ставим носиком вот этим вот вперед сюда один. Сюда один. Потом вот втулка, ну, на КамАЗе пластмассовая стояла уже, ну, еще заводскую металлическую ставлю я.
втулка. Шайбочку еще поставим. Там чуть толщины не хватает, они не поставим. Шайбу наоборот надо будет поставить. Опять же носиком вот этим вот вперед ставим сюда. Все, вот она у нас установлена. Шайбу сюда, и сейчас оно все поджимается, оно вот этим вот штуцером. Сейчас сюда вот в эту канавку резинку вставлю и затягиваю, и все, и готово будет. Ребят, ну вот собрал, все закрутил, ну все, вроде бы слышим, да, работает и клапана, помпа вот работает. При вытягивании отсюда, с этого штуцера, тянет все правильно. Все, вот это собрано. Так, резиновые кольца я подбираю, вот они. С переднего моста, по-моему, ТЗ-82, но толстые, ставлю их. Потому что обычные камазовские ремкомплекты ставлю, но долго не хватает, эту резинку выдавливает. А это поставили и забыли, очень надолго хватает этой резины. В общем, вот так вот. Все, сейчас собираем стаканы, ставим, фильтра новые ставим, и готово. Ребят, ну вот, установил новые фильтрующие элементы в стаканы. Вот эти вот резиночки, это камазовские, один в один стоят. Вот сюда вот под болты, которые затягиваются, резинометаллические шайбы поставил. Ну, я всегда их ставлю с ними. Отлично все держит. Ходит, в общем, собираю. Ребята, тут установлен еще клапан. Его вычистил я, вытянул, вычистил. Тут регулировочная вот пробка, в ней такие стоят эти пятаки. Ну, вообще его можно глушить, убирать полностью. Заглушить и все. На КамАЗах в основном ребята так и делают, он не нужен. Клапан есть на ТНВД, вот он должен работать. А этот часто не работает, и давление теряется, но у нас он хоть в верхней точке находится, как бы особо на него внимания не обращают. Ну, а так его можно глушить прям сюда, что-то или шайбу подложить, заглушить и все, убирать и так ездить. В общем, такой расклад. Все собраны. Фильтр готовый к установке. Шланги, кстати, вот я какие ставлю. Жигулевские бензостойкие, они идут по 1,10 м длиной, самые длинные. Вот, в общем, их устанавливаю, зажимаются, их не дует, ничего, отлично ходят. Шланги эти, все, в общем. Фильтр собранный, короче. Так, ну, можно сказать, мотор собранный. Собрал, но не заводил. В следующем видео уже будет запуск. Вот собрано. Сделано тут такое вот крепление под щуп. Установлен тройничок с датчиком газелевский. Будет механический датчик масляный. Ну, закольцован фильтр с поддоном, чтоб вдруг он там на закрытом стоит флажок. Флажок установил, вот. Будет управляться не с кабины, а так вышел, открыл. Ну, я когда на своей машине, он у меня всегда открытый, и летом, и зимой. Бывает летом и включаю и печку, чтоб чуть-чуть масло охладить на подъем, когда идешь. У нас тут есть один затяжной. Двигатель нагревается, и чтобы хоть чуть масло его охлаждало посильнее, я открываю печку, включаю вентиляторы на всю, окна открываю, и чтобы самому там не зачахнуть в жаре. И так, в общем, выезжаем. Тоже установил насос Гура
Тоже его закольцевал. Стартер поставил. Осталось тут шланги купить. С компрессора сюда кинуть и с маслоотделителя тоже. Так, сюда он поставил такие хомуты. Шланг еле нашел. 75-й тут шланг стоит. Силиконовый синий купил. Так, ну, по компрессору у меня единственное там видео не заснялось. Я снимал, как его разбирал, собирал, а глянул его. Оно не снялось. В общем, что-то я не включал. В общем, получилось, корпус с коленвалом остался старый у меня. Ну, егошний газ 4301. А получается, купил я новый компрессор с ГАЗ-66. Я так уже делал и на своей машине. Вот он 50 тысяч прошел, у меня хоть бы хны. Так что поставил головку, цилиндр, поршень, шатуны, вкладыши, полностью все подходит. С нового компрессора ГАЗ-66 вытянул вот 4 болта и сюда вставил, и все. Это что по компрессору. В общем, получился новый компрессор за 2000. Я нашел компрессор старый. Ну, как, с ГАЗ-66. Он новый, но просто 91-го года там табличка была. Новый у человека лежал. За 2000 я приобрел, и получилось. Сейчас, по-моему, новый компрессор 1015 стоит. ГАЗ-4301. Это все система проверена, ходит и неплохо качает, все делает. Отлично. Установил уже маховик, корзину и дисципление. Корзина и дисципление новые абсолютно. Поставил, установил вот тяги привода. Здесь, кто касался, вот частая поломка узла привода газа. Перетирает, он это перетерла его тут вот так тягаю. Он тут получается согнутый и штопорится. Я переделаю вот на вот такой вот. Ставлю и на низ там отрезаю вот эту вот часть. Резьбу нарезаю, шестерочку, и вот так вот переделаю. И в общем ходит намного лучше, и люфтов меньше. Так, эти наконечники на нашей тяге тоже камазовские подходят. Просто на КамАЗе шаг 1.25. Но они хорошо перерезаются на однерку, на шаг М8. Резьба осталась. Но я хочу прокачать. Шланги установил. Прокачаю систему. Насос у меня сделанный. Делал его еще, царство небесное, дядь Толя. В Татарке успел я, наверное, один из последних был, кому он успел сделать насос. В общем, стоят в родных секциях плунжера с МТЗ-1221, 771, по-моему, плунжерные пары. Он их шлифовал, и стоят нагнетательные клапана с автомобиля МАЗ. Ну, не пробовал ничего, но думаю, будет все отлично. Просто она уже год лежит, а то и больше. Так что так, но рейку открыл, тут посмотрел, не заело, еще двигается, все, но надо прокачать и попробовать прокрутить, посмотреть, чтобы, не дай бог, оно тут в разнос, чтобы мотор не пустить, попробовать. Отсюда топливо должно пойти с плунжерных пар, когда стартером крутите. Когда вот так делаете, должно прекратиться подача, чтобы это все дело проверить, чтобы если вдруг, не дай бог, что, могли заглушить мотор, чтобы он в разнос не пошел на первых минутах, как говорится, своей жизни новой. Установил шланги. По шлангам тут все просто. Идет напрямую шланг с бака, это подача. На топливный насос низкого давления, с него идет уже на фильтр тонкой очистки топлива. Получается, вход у нас тут заходит и уже выходит вот на подачу в ТНВД. С ТНВД вот тоже стоит перепускной шиш-клапан и обратка. Но тут у меня шланга не хватило, еще надо поехать добрать.
Обратка, тройник и обратка с фильтра, они все сходятся в одном. Так что по ТНВД вот так вот. Не знаю, не эксплуатировал, как оно будет. Ну, человека уже нету, кто этим занимался. Жил он в селе Татарка Ставропольского края. Сын у него, Андрей, если смотрит видео. Я с ним знаком так по телефону. Ну, может, он напишет. Может, он сам начал заниматься. Он так в курсе был всего этого дела. Может, он начал заниматься этой переделкой. Ну, последний раз я с ним разговаривал. Он говорил, что я работаю, мне некогда этим заниматься. Также форсунки все отрегулированы вместе с ТНВД. Даже дядь Толя даже шайбы под форсунки медные. Толщину все делал заводскую, сам точил, отпускал. Там, ну, шайбы прям чувствуется, прижимались, а вообще исключительно мягкая медь. Все это он делал сам, давал вместе с комплектом. Ремонт на то время 29 тысяч я ему отдал полностью за все. Привез, не знаю в каком состоянии ТНВД, просто так. Валялся у меня дома. Он все разобрал, все сделал, регулятор. Ну, все человек делал, все сделано. Все, в общем. Так. Клапана все отрегулировал. Но у меня видео есть, как клапана регулируются. Тут все трубки на масляную подачу. Все поставил. Все, в общем, на месте. В общем, такой мотор. Ну, заведу. Покажу еще видео. Дай бог, чтобы все нормально было, чтобы работал. Буду заводить прямо здесь. У меня вот есть Кавзик, тоже 4-цилиндровый дизельный был. С него есть длинные провода, как раз кину на машину и от машины прикурю, попробую завести, как он себя покажет. В общем, сборка на 99% закончена машины. Это все прокачаю, поставлю и все. Будем пробовать тогда трубки запускать. Все, вот так вот. Щуп у меня тут все. Генератор еще не ставил. Генератор надо отвезти на ремонт, а так, в общем, машина должна получиться с этим мотором неплохая. В мотор я много и денег, и сил вложил. Год его собираю. То времени нету, то запчасти какой-то нету. Я же говорю, то трубки эти искал. Днем с огнем кое-как нашел. У меня их не было. И по мелочи, в общем. То. Ну все, собрали. Благодаря людям, кто мне помогали там. Присылали запчасти. Олег Дмитриев с Липецка тоже сильно помог по запчастям. Присылал мне много мелочевки. Все вот эти тяги. У меня этого ничего не было. Так что и фильтр он мне этот присылал. Его тоже не было. Масляный фильтр у него был. Горловина. Все это он помог мне достать. Прислал. Хороший, отзывчивый парень. Так что собранный мотор. Ждем запуска, в общем.